Позывной Донбасс, наводчик ПКМа. Ходил, просил за военкомат. Много ездил, просил за военкомат. Брать вообще долго брать не хотели меня. Лучше ну, ж думали, что я в Донецке, значит, там Сепор, то и все. Ну, все-таки же по этой. Пять лет уже в Полтаве живут, в Полтавской области. Добровольцем пошел. Как, как, как не в Донецке должен защищать свою родину? Потому что тут очень много ребят из Львова, из Западной Украины, из... из центральных областей. А я, что Донецкий должен дома сидеть. А сколько ты уже на фронте? Ну, с начала января. Сначала был танкистом. Потому что на танке, получается, в Дебальцев были в котле. Ну, две недели я в госпитале лежал с контузией. Когда танк подбили мой. Ну, а потом в пехоту перешел. Это в пехоте сейчас. Обиваемся. Да, оружие я с детства люблю. Но я люблю оружие, я умею, я закрытыми глазами разберусь, соберу и автомат, ну, танк учиться пришлось. Танк учился я в десне. В десне выучили меня танкистом, оператор навозчика. Ну отправили. Что сам хотел я. Я сам бегал, упрашивал командование, чтобы как можно быстрее отправиться в зону антитрической операции. Первый раз на боевую позицию стремно было выезжать. Первый раз, как выехали мы за пределы Артемовска, выехали в сторону Дебальцево, уже ехали, пересекли эту зону, когда уже было слышно на взрывы снарядов, все этих было, конечно, стремно. Ну. Но работу надо выполнять свою. Но у меня азарт. Ну что я должен бояться? Я на своей территории, я на своей Украине. А они боятся. Пусть те лугандоны, которые там за кустами сидят, пусть они боятся нас. Не родилась та армия, которая нас победит. Очень хочу передать привет Полтавской области, Кубыляцкому району, село Светлогерске. Мама, привет! Живы будем, не помрем. А так все хорошо, у нас все есть, нормально все. Но тем не менее, вот тебе было приятно именно, что ты принципиально пошел воевать, потому что вот в твой дом пошли враги. Ну, да. надо да. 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 А сколько тебе лет? Вот, 9 вот, октября, 22 года. А, да. Молодец, да. Да.